Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал Ради в ефірі, програма Власний погляд, якою має бути система безпеки України в умовах позаблоковості та без'ядерного статусу. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Миколою Філатовим, головою Всеукраїнської спілки Союзу ветеранів ракетних військ стратегічного призначення. Мої вітання вам в нашій студії. Вітаю, і якщо згадувати історію, то відмовляючись від ядерної зброї, Україна підписала меморандум, де сторони підписанти, а це зокрема США та Тання і Росія зобов'язувалася дотримуватися безпеки на території України та територіальної цілісності. На жаль, не сталося. Росія порушила цей меморандум, інші сторони змовчали. От як, власне, сприймати це все, що відбулося, цей факт. Дійсно, так. 5 декабря 1994 року в Будапешті був підписаний такий меморандум з чотирма государствами. две других державы поддержали ядерные державы поддержали устно такие и эти державы гарантировали Украине территориальную безо... целостность безопасность политическую суверенитет и так далее к сожалению сегодняшняя обстановка и события показывают что это ничего не выполнено одна держава нарушила полностью которая была гарантом Другие державы, к сожалению, посмотрели на это и должным образом не отреагировали. Сам меморандум, он не требовал ратификации, хотя этот документ, будем говорить, имеет международную силу. Но, к сожалению, с одной стороны документ имеет силу, с другой стороны в этом документе не оговорены были конкретные пытания более детально об ответственности сторон, об их более конкретных обязательствах. И поэтому получилось так, что он носил больше декларативный характер. Поэтому сегодня, задача сегодняшнего дня как раз привлечь в первую очередь внимание всей мировой общественности для того, чтобы немедленно, как можно быстрее разработать новые проекты договоров, подписать их, которые бы гарантировали полную безопасность и, так сказать, восстановить справедливость в отношении Украины. И это было бы гарантией для тех стран, которые сегодня стремятся... Создати ядерне оружие для обеспечения своєї безопасности. які це мають бути документи, які зобов'язували б сторони не декларативно, ніби вони взяли б на себе якусь там відповідальність і спостерігали за ситуацією в Україні, а саме зобов'язували країни захистити Україну в таких складних умовах. Адже тоді ми мали вагомий аргумент. Ми мали ядерну зброю, з нами рахувалися, що сьогодні має змусити світ рахуватися з інтересами України. действительно, когда у нас была ядерная сброя, и об этом, я думаю, мы будем сегодня говорить, третий в мире ядерный потенциал, то разговаривать было нам проще. И с нами разговаривали по-другому. Это было видно, так сказать, и ощутимо. Но на сегодняшний день, конечно, выход только один. Все-таки вернуться к тем обязательствам, которые были взяты государствами. Напомню всему миру о том, что Украина это беспрецедентный случай. Единственная из держав добровольно отказалась от такого ядерного потенциала, третий потенциал в мире. И то, что сегодня произошло в отношении Украины, это ну, настолько несправедливо, настолько возмутительно, что оно не должно оставить никого равнодушным в мире. Кроме того, тут самая большая еще опасность, о чем я уже, в общем-то, сказал, это то, что сегодня многие страны стремятся, некоторые страны стремятся к созданию ракетно-ядерного оружия. И сегодня на примере Украины они наглядно видят, что все эти гарантии остаются просто разговорами. И, конечно, они будут стремиться создавать и ядерные, и другие виды Можливо, Україні потрібно переглянути загалом по іншому систему формування свого своєї безпеки. Зокрема, наприклад, от НАТО зараз активно обговорюється питання НАТО. Настільки важливо врахувати саме такий аспект, і чи дійсно розглядати перспективу подальшого розвитку безпекового рівня для України саме в системі НАТО, чи повернутися і такий варіант зараз розглядається до можливості знову ж собі повернути ядерний статус. То, что на сегодняшний день идут все больше разговоров и больше становится людей, которые считают, что Украина должна вступить в НАТО, это действительно к этому подвели вот те события, которые сегодня произошли в Крыму оккупация Крыма фактически и те события, которые происходят на востоке Украины. Поэтому с каждым днем, с каждой неделей все больше и больше людей в Украине начинают высказывать свои мнения и менять свои позиции, и высказываться за то, чтобы Украина вступила в члены НАТО. Но я считаю, что все-таки целесообразно придержаться нейтралитету, как мы на себя взяли обязательно, не нарушать его, занять, так сказать, нейтральную позицию, внеблокую, но при условии заключения именно международных договоров, которые бы гарантировали именно безопасность и территориальную целостность Украины. Причем и политическую, так сказать, безопасность, стабильность, суверенитет державы и экономическую безопасность, чтобы никто не шантажировал никакими, так сказать, другими вопросами. Что касается разговора о возвращении к ядерному оружию, Ракетные войска, группировка ракетных войск стратегического назначения по своему по стоимости, значит, содержанию уже существующей группировки, она была самой экономной среди всех видов вооруженных сил. Ведущие экономисты мира доказали, уже это есть много выводов, что на содержание этой группировки уходило не более 10% от всего бюджета Министерства обороны. И в СССР это было, и в других странах. Что касается создания в нового оружия, то, конечно, это очень дорогостоящее, и даже при сегодняшнем нашем развитом ракетно-космическом потенциале в Украине, все равно это нужны миллиарды на это денег. Вот это одна сторона. А второе, это то, что все-таки Украина взяла на себя международные обязательства, что без, про безъядерный статус взяла, дала гарантии это. И становиться сегодня в один ряд з тими, хто нарушає какета тут меморандурги? Я думаю, що це було б для України неправильно. А ви знаєте, в умовах нинішнього світу і в умовах того, коли жоден документ, який має міжнародний статус, не витримується. Якою має бути наступний договірна основа для того, щоб вона була не декларативною зобов'язуючою? От Ви вже повторюєте другий раз, що власне потрібно перезаключити новий договір. Що це має бути за договір? Які зобов'язання мають витриман... бути витримані для того, щоб країни дотрималися його, не... щоб не порушувався він? Ви знаєте, вже напевно потрібно взагалі по-іншому підходити до міжнародної договірної бази. И вы действительно правы, в том плане, что на сегодняшний день уже вроде бы у людей и у многих, так сказать, у населения всего мира теряется вера в те договора, которые подписаны и которые mm -hmm. существуют, как меморандум и другие. Потому что у нас же кроме меморандума был договор о дружбе с Россией и так далее. Стратегическое партнерство. Да, партнерство, оно же тоже многое нарушено. Поэтому на сегодняшний день все-таки говорить полностью отказаться от договорной основы, видимо, было бы неправильно. Другое дело, что эти договор, договора должны подкрепляться конкретными положениями, вплоть до экономической ответственности более приемлемого государства, значит, кто нарушил договор. Вплоть до того, что обязательств военное оказание военной помощи, понимаете. Если бы сегодня было в договоре, что тоже в случае агрессии с какой-либо стороны, или блок НАТО, или там, с другой стороны, друг, другая какая-то держава готова оказать военную помощь Украине, именно военную помощь. Я думаю, что вот то, что произошло, и этого не было. І ще таке уточнююче питання. От ми сказали, що про можливість повернення до повного циклу ядерної зброї в Україні зараз багато про це говорять. Ви кажете, що утримувати її досить складно, от повернутися це багато, це вартісне. Заходи потрібно провести, багато грошей виділити. Але чи дійсно говорять неправду ті, які кажуть, що практично за Короткий період Україна зможе повернути собі ядерний статус, повний цикл який потенціал сьогодні Україна володіє, адже принаймні ще не все знищено, адже процес триває і досі. Відьма целісообразно напомню людям, що на момент розвалу СРСР союзу в дев'яносто році Україна отримала третій ядерний потенціал в мире. Нам досталось наслідство. 220 стратегических носителей uh -huh. ядерного, ядерного оружия. Это 176 шахтных пусковых установок с межконтинентальными баллистическими ракетами 43 ракетной Винницкой армии в оставшихся двух ее дивизиях и 44 тяжелых бомбардировщика. Межконтинентальные ракеты и бомбардировщики имели соответствующее боевое оснащение. Было 1272 ядерных бои, боеголовки для межконтинентальных ракет и 672 два боезаряда для крылатых ракет воздушного базирования. Это все было вывезено в Россию, уничтожено и так далее. Практически была полностью уничтожена вся инфраструктура. Размещение шахтной пусковой установки, взорванные, ликвидированные кабельные, вся инфраструктура полностью. Но у нас остался очень мощный ракетно-космический потенциал, научно-технический потенциал, потому что в Украине на тот момент было около 700 предприятий, достаточно сказать, что каждые две из трех ракет шахтного базирования, которые были в СССР, бывшем СССР, они, значит, выпуск производились, проектировались, производились в Украине на нашем Днепропетровском КБ Южной и Южном машиностроительном заводе. Сегодня этот потенциал во многом сохранен и теоретически, и технически. У -у -у. Я думаю, это возможно. Другое дело, что это будет стоить очень дорого, и если такие деньги будут то, в принципе, я думаю, держава способна возродить и технологии, создать технологию ядерную, а можем не неядерном оснащении. Сегодня есть другие виды вооружения, не менее опасные, так сказать, и, которые способны нанести урон противнику. Вот. Но другое дело, это вот экономическая сторона, финансовая точнее, и второе, это международные обязательства, которые мы взяли, что мы не будем без ядерной державы. Поэтому, хотя потенциал такой в Украине, он был, есть, даже то, оружие, которое было вот уничтожено тогда, ну, был один из наиболее распространенных, я его называю лживых аргументов, что Украина не способна была сама содержать ракетно-ядерное оружие. Или там говорили, вот кнопка пуска находится в России. При нашем научно-техническом потенциале это можно было в достаточно короткие сроки и с приемлемыми затратами эти проблемы решить. Но Але Бу... тоді світу, напевно, вигідно було позбавити Україну ядерного статусу, оскільки нас боялися. Це вагомий був аргумент, третя країна в світі, яка має ядерний потенціал. Дійсно, так сказати, це те, що боялися, і те, що потенціал у нас мощніший був. Я вот вспоминаю тот, тот момент, когда министр обороны Соединенных Штатов Америки Вильям Перри в марте 1994 -го года посетил Первомайскую дивизию, которой мне пришлось командовать как раз с 90 по 1994 год. Он, было разрешение президента Украины опустить его под землю. Я представлял, показывал там. Мы показали там ну, 1-3% из того, что можно. И вот когда он поднялся наверх значит, и поделился своими впечатлениями с корреспондентами, с журналистами, я приведу дословно даже его слова, вот вильям Перри. Мне была предоставлена в Первомайске возможность спуститься на территорию командного пункта. Офицеры, которые несли в тот момент боевое дежурство, продемонстрировали некоторые из своих навыков по подготовке ракеты к пуску. И в этот момент я подумал, что в руках этих офицеров находится сила, которая способна уничтожить все основные города Соединенных Штатов Америки. Це дійсно було так, і та і ми знали, і знав наш вероятний на той момент, протянут. який зараз може бути України такий вагомий аргумент, щоб дійсно інтереси України привалювали саме при навіть момент заключення такого договору надалі, на майбутнє, адже відродження потребує грошей і часу, відродження ядерної зброї. От як ми зараз можемо сформувати свій такий безпековий рівень для держави? Сегодня, на мой взгляд, важно то, что все-таки вот, к сожалению, вот эта обстановка, mm -hmm. которая сложилась и ситуация, и с Крымом, и с Востоком, она заставила прежде всего наших политиков, наше правительство, руководство державы повернуться к лицом, к вооруженным, лицом к вооруженным силам, потому что ну, все эти годы откровенно говоря, мы видели, наблюдали кто-то больше знал, кто-то меньше, что вооруженные силы практически уничтожались. Именно уничтожались. У нас были колоссальные запасы, которые остались от момента развала Советского Союза, но оно все ушло в никуда. Сегодня есть такая возможность, если будет, кажется, лицом держава, правительство, руководство державы стоять, к вооруженным силам, то сегодня можно создать и потенциал такой, я еще раз подчеркиваю, есть значит, на наших предприятиях, которые создать не обязательно стратегический ракетный комплексы, а можно и оперативно-тактический ракетный комплексы, другие виды вооружения, вооружить нашу армию таким образом, чтобы она действительно могла дать любой отпор любым, кажется, проявлением агрессии. Наша организация, если можно, я немножко скажу. Да, до речи, я так понимаю, что у вас також есть свое бачение розвитку саме в ветеранів в які безпосередньо стояли у вытоки в цієї цієї сфери, от, своє бачення Да, я как раз хотел коснуться этой темы. Значит, на сегодняшний день в Украине проживает более 20 тысяч только офицеров ракетчиков остались, которые служили в ракетных войсках, остались здесь проживать нам удалось объединить большинство сегодня из них. Мы создали всеукраинское объединение «Союз ветеранов ракетных войск стратегического назначения». И сегодня занимаемся вплотную работой. Это, поверьте, очень высокий потенциал ракетчика. Многие имеют по два высших образования, имеют опыт службы, ответственность и так далее. Сегодня мы занимаемся и вопросами, конечно, социальной защиты ветеранов, и вопросом военно-патриотического воспитания. Но одним из главных таких основных видов деятельности нашей есть как раз работа, вот, и в том числе и подготовка проведения в этом году конференции, международной конференции, которая по теме ветераны ракетных войск стратегического назначения за уменьшение военной угрозы и нераспространение ядерного оружия в мире. Мы хотим привлечь, привлечь внимание всей мировой общественности, общественных организаций именно к проблеме нераспространения оружия массового поражения. Далее. И во-вторых, все-таки привлечь внимание к тому, что произошло в отношении Украины, к той несправедливости, восстановить эту справедливость значит поднять общественность, вот именно подключить общественные организации других держав к, к участию в разработке вот этих договор договоров новых и так далее. Но к сожалению, я вам прямо вынужден сказать, на сегодняшний день вот в отношении нашей организации ракетчиков непонятно, что происходит и со стороны державной службы по работе с ветеранами инвалидами и особенно со стороны министерства социальной политики. Ну просто идет, все делается для того, чтобы мы и перестали существовать по всей видимости и ни в коем случае не провели вот эту конференцию. Нас убрали в этом году с плана финансовой поддержки с бюджета. Значит, вначале планировали там копейки какие-то дать, 50 тысяч, потом вообще мотивируя тем, что вот якобы трудно, угу. но в то же время на 44 организации раздали 74 миллиона. Отдельные должностные лица в Министерстве соцполитики взяли своим решением, без всякого обоснования, без ничего, Некоторым увеличили от 50 до 260 тысяч, более миллиона раздали. Все на ветераны, и, видимо, вполне обоснованно некоторые высказывают мысль о том, что, говорит, наверное, дают тем, кто проверенный, кто уже привык давать откаты. Ну, только так получается. Потому что сегодня мы готовились, мы планировали конференции привлечь к участию конференции от 40 до 50 стран. Представители общественных организаций, посольств и так далее. Работа такая продолжается. Но на сегодняшний день, значит, вот уже полтора месяца обратились к премьер-министру, обратились к Министерству социальной политики. Прошло полтора месяца, даже ответа нам никакого не дали, не говоря уже о решении вопроса. Вот это, конечно, возмущает. Но я так разумею, что вы не звукли сдаваться перед проблемами проблемами, ви продовжуєте свою роботу, незважаючи навіть на ті важкі моменти, які зараз переживає організація. Ми дійсно, так сказати, не привикли здаватися, ми роботу продовжуємо uh -huh. і саме головне, і будемо боротися за те, щоб все нас достойно оцінили і ми підтримали не стільки навіть ветеранів, хоча ветеранів ракетчиків сьогодні uh -huh. треба підтримати, вони залишились брошені в Україні, нікому не потрібні. Ну, а головне, що, щоб ми могли от, над такими міжнародної міжнародної програми, це існувально важливо для держав. І якщо хтось не розуміє, то міністерство соцполітики ну просто обідно за державу. Понимай. Успіху вам і дійсно вистояти в тих моментах, які зараз ви переживаєте. Микола Філатов, голова Всеукраїнської спілки Союзу ветеранів ракетних військ, стратегічно призначив Богустим нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу і бажаю витримки, розуміння і миру всім нашим глядачам. А поки що до побачення всім залишайтесь с правами с кем надалее, а джем и робим политику. Зрозуміло.